Вы, когда доставали эту вещь, на которой написано «догнал и перегнал», Да. вы сказали, что она из каких-то прошлых времен. Она сделана в стиле «быстрее, выше, сильнее». Если вы помните, у каждого в школе был спортзал, и там висел такой плакат. Да, это правда. И это обязательно вот с этой наградой оно как-то вот ассоциируется. Ну давайте, хорошо. Тогда мы сейчас просто, можно, я боюсь даже, вот я этого никогда не держал. Вот можно я подержу в руках? Я этого никогда не держал в руках. Вот это то самое Евровидение, благодаря которому оно приедет к нам в страну. Оно выглядит вот так. На самом деле, я думаю, что само по себе это уже эксклюзив. Вот. Очень страшно держать, потому что, это такая... Она нелегкая, в принципе, да? Она не очень тяжелая, да, но стеклянная. Ну, поскольку я большое место своей жизни отвожу друзьям и подругам, которые прошли, в принципе, со мной там по 10 лет, мы уже дружим в Москве. Вот это подарили мне зрители, голосование, страны. А вот это вот награда от моих друзей. Это после вот этого, да, мне было крайне приятно, потому что это настолько иронично и вообще, то есть они все собрались. Не могу вам не задать вопрос, который вам бесконечно задавали. Я хочу все-таки еще раз понять. Вы поехали рисковать так, то сейчас все кончилось хорошо. Да. Вы, может быть, была такая уникальная история, когда человек ехал, и все, кроме первого места, было поражением. Да. Все. Второе, все было поражением. Это был сумасшедший, безумный риск, который мог перечеркнуть всю вашу карьеру. Да. Если бы вы не выиграли, до свидания вообще. Мы знаем певиц, певиц особенно, которые приезжали на Евровидение, проваливались там, и до свидания. Интеллигентно говоря, нафига вам это было надо? Ну, как вам сказать-то, вот чтобы не показаться заигрывающим с экраном. Таилась вот внутри, да, вот какая-то неразрешенная какая-то ситуация, какой-то момент, да, как будто прерванный половой акт. Вот, простите за интеллигентность. И это свербило, это не давало покоя. Ты понимал, что если не сейчас, то потом будет уже совсем поздно. Если есть ассоциации с тобой, сразу ехать было, может быть, как-то опрометчиво, но вот через год это самое то время, потому что после 2006 года у меня уже организовался такой багаж, да, у меня были уже готовы практически страшно же. Я понимаю, но я понимал, если не сейчас, то когда? Я все время думал, что что-то должно произойти в жизни, вот такое, чего я не ожидаю, чего я, в принципе, что-то сказочное, да? И вот оно произошло. Очень было страшно, очень много было осуждений. Даже после первого полуфинала, когда стали писать, что Дима Билан спел абсолютно отвратительно, и я понимал, что за моими плечами такое пространство было, которое никто не видел, но я понимал, что меня гнетет и что мне мешает вообще сейчас полностью раскрепоститься. Это что? Вы представляете, это большое количество судов, тянущихся уже, так скажем, по 1,5 года. Вот, это куча каких-то статей, это, в принципе, не последние люди на телевидении, которые ассоциировали со мной себя, так можно, наверное, сказать, или наоборот, писав о том, что ничего у него не получится и все будет проиграно, вот, потому что поражение один человек, понимаете, у поражения всего лишь один виноватый, а вот у победы... Вы можете описать, это поддается описанию словесному, что вы испытывали в тот момент, когда вас все время показывали, ваша команда, и пошло голосование, там, Албания, и вот пошло. Вот это пока еще было не ясно. Вот это описуемо, что в этот момент испытывает человек? Это эйфория потрясающая, я не знаю, с чем ее сравнить. Это действительно, наверное, какой-нибудь наркотик, если представить себе это. Это ощущение ожидания невероятное, когда ты находишься вот между жизнью и вот смертью, наверное, где-то посередине. Ты видишь все, на это все в рапиде, в каких-то лучах, в каком-то таком рапид 100, вот вижу. И самое крутое ощущение, это ощущение вот ожидания, когда ты еще не знаешь, что произойдет. Самое лучшее, даже лучше, чем, наверное, когда слышишь свое имя. Это когда так все хорошо кончилось, это самое лучшее. А если бы кончилось не так? Вы знаете, в нашей команде было такое правило. Мы каждый вообще молча, понимая, что по-другому быть не должно, проговаривали, думали, в деталях представляли, что, вот я, например, что я делаю после победы. Я детально представлял, что мне будет происходить в жизни.
как это будет выглядеть. И ни разу в нашей команде вместе с Женей, Эдвином, Яной, Рудковской, моими бэк-вокалистками не прозвучало, что «а если мы не победим?». То есть у нас было всегда «мы победим». И я не знаю, то есть это совпадение или нет, но после этого, мне кажется, я стал больше верить каким-то таким вещам, к которым до этого как-то относился очень так То есть вы как бы эту скептически. победу приближали еще и мистическим образом? Да, кроме реального. всевозможными способами. Тут есть где-то фотография, вот. Есть фотография вот еще этой такая, жизни. более интересная, в движении. Да, вот давайте просто вспомним этого человека. Ну, это уже известно, какую роль сыграл Юрий Озимпич в вашей жизни. Правильно ли я понимаю, что, собственно, вот он сыграл роль решающую? Что он был тем человеком, благодаря которому вы пришли на эстраду, на большую эстраду? Вы знаете, как вот устроен каждый артист, да? Проходит время, и слышишь уже мнение, например, человека, что он сделал все сам, да, что вот он такой гениальный. Мне кажется, это сущность, в принципе, артиста. Ему нужно понимать свою гениальность, чтобы идти дальше, чтобы делать, чтобы копить эту энергию, делать что-то новое. Я хочу сказать, что очень важен тот период, период, так скажем, становления твоего восприятия жизни и мира, да. И я хочу сказать, что, познакомившись с ним, я уже, наверное, был готов чем-то жертвовать, да, для того, чтобы чего-то добиваться. И мне Чем кажется, жертвовать? этот человек говорил мне, например, да, будь там предусмотрительным, когда, не знаю, разбирайся в людях, да. И я понимаю, что это настолько важно, что, например, вот был у меня период, когда я мог просто сойти с ума, да, когда Москва меня могла затянуть не знаю, в те стороны, из которых не возвращаются, например. Такие предпосылки А что это были. такое? Это где? У меня был период невероятной какой-то тусовки, да, когда вокруг крутилось очень много людей, которые мне дули в уши, говоря современным языком, вот, предлагающие различные вещи, которые сбивают человека с пути, да. Вот. У нас был интересный такой разговор, что, пожалуйста, Дима, если ты понимаешь, что для тебя важно, это твоя профессия, сейчас, наверное, вариант сделать выбор. Вот, и я его сделал. Выбрали работу. Да. Вы скажете, что... Очень такая тема, знаете, это было такое ощущение давно, в прошлой жизни, но это было, так скажем, началом, и поэтому мне достаточно трудно об этом говорить. Я даже в какой-то момент сказал, что я закрою, и моя история начинается со вчерашнего дня. Ну, забыть этого человека нельзя, Конечно, это будет нет. несправедливо его забыть. Конечно. А вы его чем поразили, что он сказал, что он же был супер просто продюсер, супер знаменитый, супер умелый и так далее. Если он вас сделал, значит, его чем-то потрясли? Мне вот всегда казалось, работая с ним, да, что он понимает, что это вот, наверное, последнее, так скажем, сотрудничество в его жизни. И мне кажется, Чувствовал это? Я чувствовал. И иногда при мне это видел. И мне кажется, что вот он, да, Юрий Шмелевич, придя уже к этому так возрасту, после различных проектов в своей жизни, он, мне кажется, боялся повторять свои прежние ошибки, которые он совершал по отношению к артистам, с которыми он работал. Я уверен, что там было достаточно много спорных вещей, как и со стороны артистов, так со стороны и известнейшего и уважаемого мной продюсера. Все знают, как я к нему относился, в принципе, очень хорошо и как к отцу. Мои родители его, в принципе, знали. Вот. И, наверное, я вспоминаю просто этот момент, когда это произошло. Мы познакомились на одной вечеринке, очень много в тот период было различных вечеринок, журналы, вот, концерт вечерний. И я был на концерте, где был за кулисами Юрий Шмелевич, и, в общем, он подошел, когда я там что-то исполнял, ну, вот, и сказал, вот телефон, давай созвонимся. Я позвонил и на что услышал, давайте созвонимся через неделю. Я звоню через неделю, давайте созвонимся через 2 недели, я звоню опять. А у меня уже такой период был, я учился на 3-м курсе высшего училища имени Гнесиных, когда мне нужно было уже как-то реализовываться. Я понимал, что классический вокал, классическая школа – это хорошо, замечательно, но я все равно рвусь на вот эту сцену, понимаете, вот на эту эстрадную, так скажем, сцену.
И на что я позвонил в последний раз, и уже думал, что все, говорю, вы, пожалуйста, мне скажите сразу, потому что я не хочу теплить какие-то надежды, да, вот. На что мне было сказано: ты таким способом ничего не добьешься, тебе нужно добивать людей. Ну, в общем, в какой-то момент мы встретились, я быстро записал где-то за час одну песенку, которая лежала на студии, получилось у меня очень хорошо, на что я услышал: давай работать. Так пусть тебе поможет небо, все еще возможно, там, куда приводит однажды мечта, ведь все в твоих руках.